На вашу думку, підозра у цьому випадку була оголошена законно чи ні. На мій взгляд, в даній ситуації про підозрення було вручено дуже-дуже рано. Передчасно. Передчасно, так. Да. Тому що не... все-таки я сторонник того, що необхідно дійсно зібрати доказову базу. Але я в той подозрению. же час ви говорили про тиск суспільства. К сожалению, зараз в последнее время. На протяжении последних, точнее, даже не последних, с момента совершения ДТП Зайцевым и Дроновым очень сильно общество, э, социум давит на правоохранительные органы, на органы прокуратуры. Но как раз вот орган досудебного следствия, орган прокуратуры, они должны это давление выдерживать. Они есть у нас правоохранительные органы. Они не должны идти на поводу и под давлением социума. Про что вам говорит характер пошкоджень автивки? Смотрите, на фотографиях мы видим, что повреждения на автомобиле у нас имеется нижняя решетка, радиаторная решетка. О, тянула, да, там. нижняя вот эта радиаторная решетка. Угу. Смотрите, на автомобиле повреждения большей части нижние, то есть вот мы видим, что бампер треснут пополам. То есть если бы человек находился бы в горизон... э, вертикальном положении, стоячи. стоячи, то при контакте с данным транспортным средством, как показывает практика, пешеход бы возможно, бы перекатился бы на крышку капота в последующем на лобовое стекло, и его бы отбросило там, ну, вправо или влево, либо через автомобиль. А так, получается, по повреждениям на автомобиле мы видим о том, что возможно, что пешеход, что действительно он, видимо, находился в ближе к горизонтальному положению, чем к вертикальному. Поэтому я считаю, что версия с переездом как преграды, она более достоверная, чем то, что пешеход там Бежал, переходил Парадокс всей этой ситуации в том проведется следствие, Проведутся следственные действия Проведется автотическая экспертиза И автотическая экспертиза скажет о том Что ДТП произошло по вине пешехода Что делать Станиславу Перлину Что делать следователю Что делать процессуальному руководителю В этой ситуации То есть получается все это заранее ну, Неоправданные вот эти все Снятия с должностей Проведите сначала проверку Примите решение правильно, законно, а потом давайте оценку действиям следователя и прокурора.